еще. Он же там промокнет. Блин, ты мне напомнил один случай вообще. У меня телефон упал в сугроб. А я ж такая больше, чем за телефон, ну, в то время у меня как бы с деньгами все нормально было. Я переживала, что там информация моя утечет, понимаете, да? Я увидела сразу же дворника и попросила его эту кучу раскопать. Он мне за 1000 рублей раскопал эту кучу, нашел телефон. Меня